Итак, разбор по рядовке отопительной печи 5 на 4 на 3,5 кирпича. Вот. Приступим. Первый ряд сплошной, так как у нас здесь полка такая, то есть не 3,5 печка получается, а 4 кирпича. 5 на 4. Устанавливаем дверки прочисток и дверку поддувала. Второй ряд. Формируем каналы. Вот этот вот канал между двумя боковыми для выравнивания давления. То есть, чтобы два канала с двух сторон грелось равномерно, а не тянуло куда-то через одну сторону. Третий ряд. Зольная камера. Все так же. Дверки окончательно закрепляем. Четвертый ряд. Перекрываем вот этот канал для выравнивания давления. Подготавливаем под топочной камеры. Следующим рядом будет и установку колосниковой решетки. Значит, перекрытие дверки поддувала вот таким вот макаром на клин. Четвертый ряд под топочной камерой из шамота. И формируем подъемные каналы слева и справа. Устанавливаем колосниковую решетку. Тут 200 на 300. Но в принципе возможны варианты. Там плюс-минус, неважно. Значит, здесь зазоры, оставляем зазоры, раствор сюда не кладем, закладываем базальтовым картоном, базальтовой ватой, ну любым там не горючим чем-то. Зачем сделано? Кирпич на подвертке будет греться сильнее, и чтобы он не толкал, расширяясь, не толкал наружные стены. Вот, формируем полку, немножко выпускаем. Шестой ряд. Формируем топочную камеру, скосы к колосникам, чтобы угли не валялись по всей топке, а скатывались в середину. К подаче воздуха будет лучше гореть. Колосниковую решетку тоже ставим так, чтобы она ходила свободно, то есть не впилим ее в кирпич вплотную, чтобы она гуляла при расширении. Так, ну и футируем топку. Седьмой ряд. Устанавливаем топочную дверку и формируем каналы. Тут все пойдет одинаково. Восьмой ряд, девятый, 10 без особых изменений. Иногда перевязываем вот эти вот каналы, то есть чтобы столбик не давил этот на один кирпич, на нижний. Опять же в местах перевязки оставляем зазор. 11 ряд, 12 ряд. Перекрываем дверку в зависимости от дверки, то есть она может быть прямой, может быть прямое перекрытие, может быть арочное. То есть дверка может быть квадратная, а сзади полка это перекрытие будет арочное, вот такая вот. То есть по высоте опять же тоже плюс-минус там. Чуть выше, чуть ниже не имеет значения. То есть на работу печи никак не повлияет, если эта арка будет, например, выше на ряд или ниже на ряд. То есть подгоняйте под свою дверку. Выпускаем вот немного кирпичи для последующего перекрытия. 13 ряд. 14 ряд. Опять выпускаем полки. Выпускаем опоры под верхнюю полку потихоньку здесь с боков. Формируем выход дымовых газов в каналы. Перекрытие шамотом, видите, опять таким же макаром, то есть на клин. Пятнадцатый ряд. Вот два кирпича этих выпускаем, потому что у нас тут полка, то есть топка будет меньше. У нас 3 опоры под кирпич, перекрытие наше и вот это вот. То есть нормально, спокойно, хорошо будут держаться. 14 ряд. Продолжаем. То есть
выход дымовых газов в боковые каналы. 16 ряд. Опять же таким макаром на клин перекрываемся. Если есть шамотная плита, если можно купить шамотную плиту, ША-96, тут, наверное, 2 кирпича, даже ША-94, то есть можно вот эти вот места здесь и над дверкой поставить просто шамотную плиту, будет проще. Так, полочку опять же выпускаем. То есть прошлый ряд был за подлицо стопкой с выпущенной с нашей. Сейчас мы выпускаем вот на скос. Тут 3 сантиметра, 4. Посмотрите, насколько вам, как вам больше нравится. Насколько далеко выпускать полку. Ну, сильно много выпускать тоже нельзя. То есть, ну, до половины кирпича можно спилить. Еще будет, то есть больше половины все равно кирпича не спилишь. То есть, если кирпич 12 сантиметров, максимум выпуск этого ряда 6 сантиметров. Лучше не рисковать, чтобы было это, чтобы удобнее было делать. То есть выпустить 4 сантиметра. Ну, обрезать максимум 4 сантиметра. Так. Выход дымовых каналов. Вот 3 ряда красного кирпича они с двух сторон. То есть это примерно 21 сантиметр. 130 ширина канала на 210. Больше не нужно, меньше нежелательно. 17 ряд. Перекрываем наши каналы. Здесь, там. Вот тут я немножечко неправильно. То есть перекрываем наоборот. Вот таким макаром. Здесь то же самое. Ну и полку. Выпускаем еще дальше полку. Получается, что у нас полка длиннее топки где-то на пол кирпича. 18 ряд. Уже пошла печь без выпусков. То есть прижимаем, видите, у нас получается чуть прижимается полка. Чтобы когда давишь здесь на кирпич, чтобы она не вываливалась. Ложим кирпич этот плашмя по кругу. Сужаем топку для дальнейшего перекрытия. 19 ряд. Перекрываемся шамотным кирпичом. 20 ряд. Перекрываем еще раз. 21 ряд. Перекрываем опускные каналы, устанавливаем задвижку летнего хода. По задвижке то же самое, как по всему железу. То есть задвижка должна лежать зазором. Для уплотнения все это проложить негорючим материалом. Базальтовым картоном, базальтовой ватой, асбестом, чем угодно. Но не впиливаем ее вплотную, то есть к кирпичу, потому что она будет нагреваться, расширяться и разбалтывать кладку. То есть 21 ряд. Затем утеплитель, каменная вата, уголки, и 22 ряд будет перекрыт по уголкам. 22 ряд. Перекрываемся. 23 ряд. Формируем верхний колпак. Второй. У нас вот выход дымовых газов. Вот здесь труба. 3 прочистки. Двадцатый ряд. 25. Это у нас опоры, чтобы тоже в дальнейшем перекрыть печку. 26, 27, подвертка 4 кирпича. Вот 4 ряда. 28, 29, 30 ряд. Выдвигаем кирпичи, опоры для перекрытия. 31 ряд. Перекрываем печку. Перекрываем вот по нашим опорам. 32 ряд. Перекрываем печку еще раз. Опять же выпускаем полку. И 33 ряд перекрываемся 3-й раз. Немножко опять выпуская верхнюю полку. По технике пожарной безопасности печь должна быть перекрыта не менее чем 2 рядами. То есть мы перекрыли 3,
ряда. Безопасно до не могу. Ну и, собственно, дальше труба и задвижка, установленная непосредственно в трубе. Задвижка может выходить на эту сторону. Поперечная, может быть, задвижка выходить на эту сторону с удлинителем. То есть, потому что, ну, достать ее будет довольно проблематично. Если есть подход с правой стороны, то лучше поставить, конечно, на эту сторону. Ну вот, собственно, и все. Получается у нас 5 прочисток. Вот такая печка.